Наука, искусство, жизни, моя программа «Энергия изобилия». С вами я, Татьяна Салмановна Мактум Сайфуди. Немножко аффирмации. Богатство – свобода, богатство – сила, богатство – время. Я богата, я богата, я богата. Жизнь – праздник света и любви. Я в океане бессмертия, я в пространстве блаженства, я в свете изобилия. Моя цель изобилия, путь мой успех, воля моя, воля Божья. Моя радость получать, моя радость отдавать, Бог с тобой, Бог со мной. Успех в настоящем, успех в грядущем, успех небо надо мной, успех земля подо мной, успех ведет меня к успеху. Изобилие – сила Божия, изобилие – сила космоса, изобилие – моя жизнь. Сон приносит мне познание, сон дарует процветание. Ты луч Божий, будь богат. Я дышу воздухом изобилия, я купаюсь в водах богатства, я наполняюсь солнцем счастья. Любовь дарует мне успех. Я чудо вселенной, я достояние мира, я дар Божий. В моих руках свет, в моем сознании изобилие, моя жизнь – праздник, сердце мое – любовь. Я привлекаю деньги, я утверждаю счастье, я умножаю любовь. Мое желание исполнено, силой оно наполнено, сила Богом дана. Благодарю тебя, изобилие, благодарю тебя, сила, благодарю тебя, удача. Я все могу. И как советуют в книжке Sunlight, это... мистерия, вообще мистерия, изобилие, аффирмацию «я все могу» повторять как или писать сто раз. Космическое изобилие проявляется потоком денег в моей жизни. Ну и молитва Джозефа Мерфи. Благодать, здоровье, вдохновение, мудрое знание, дружба, любовь, всяческое изобилие. Ныне меня омывает Божья благодать. Создатель неба и земли печется обо мне, охраняет меня, направляет меня и вдохновляет. Это духовная сила. Мое благословение и моя благодать. Бог поспешествует мне на всех моих путях. Я знаю, что Царство Небесное внутри меня, а это значит вечный разум, безграничная мудрость, абсолютная гармония, вечная любовь, всемогущество, все свойства и атрибуты Бога живут в глубинах моего подсознания. Так что смотрите мои программы. Энергия изобилия. Посылаем любовь по Клаусу Джоусу. Впитываем энергию богатства по Джону Кеха. И многое-многое другое. С вами я, Татьяна Салмановна Мактум Сайфуди.